координаты ветки ты тоже запомнила? Ой, Лая, ну что за глупый вопрос? Ну, само собой. Предлагаю отправиться прямо сейчас. Но, Лая, тебе придется помочь мне попасть в пустошь. Что за... Что? Какого? О, пипец. Нас посетила достаточно статная фигура, дамы и господа. Здравствуй, Стелла. Характеристика. Работник организации, сиделка, ненавидит всех, ненавидят все. И самое главное, это, конечно, капец. Не сказать, что я рад такой встрече, но через ее слова стало понятно, что прямо сейчас на последних километрах Синклита происходит полный хаос. Цитирую. Несколько километров назад обнаружилась новая незарегистрированная ветка. Никогда такого не было. Даже протокола на этот случай нет. Учитывая панику Лаи, дело не просто странное, оно скорее что-то на уровне страшное. Нам всегда говорили, что количество веток постоянно и неизменно. Даже одна новая ветка — это что-то совершенно невообразимое. Окей, моя догадка. Если ветка появилась, то, получается, там кто-то есть. Там кто-то живет, правильно? Давайте узнавать. Всем привет, дорогие друзья, Yellow Ложка. Добро пожаловать в точку невозврата. Поехали! И снова всем привет, дорогие друзья, Yellow Ложка. Добро пожаловать в точку невозврата. Сезон, в котором мы узнали про ветку. Да, новая незарегистрированная ветка. Походу, это тот случай, когда информация из Синклита быстрее долетела до меня, нежели до, например, Малецки. Либо мне просто не хотят говорить об этом, черт возьми. В любом случае, спасибо, Стелла. Получается, рад и не рад нашему знакомству одновременно. О, и, кстати, напомню, когда Стелла все это рассказывала, Лая прям включилась в диалог, ей стало супер интересно, и прямо сейчас они там вроде как болтают, Лая узнает все больше, а мы тем временем одеваемся и... Не нравится мне это, ой, не нравится. Лая все еще не приходит. Вроде бы она должна была выведать информацию Стеллы, но ее уже очень долго нет. Что же у них там случилось? Начинаю бояться, что Стелла ее до смерти задолбала разговорами. И, видимо, не теми разговорами, которые нам от нее нужны. Нам нужно срочно узнать, что это за новая ветка такая. Знает ли в организации, как она появилась? И можно ли попасть в эту ветку? О, нифига! Это очень хороший вопрос. Ты это не оставляй его, Ложка, не оставляй. Если бы нам с Лаей удалось такое провернуть, если бы удалось попасть, возможно, мы бы узнали что-то об устройстве веток в принципе. Кстати, интересно, каково это? Я ведь так давно не бывал в живых ветках. Наверное, организация еще не успела ее стереть, правда? Это ведь ветка только-только появилась. Об этом, кстати, тоже можно спросить у Стеллы. Что ж, видимо, пора в карманное измерение. Лая, держись, я уже иду. Ну, да, в целом я туда и собирался, поэтому сразу прунус. Отлично. Ложка, сам с ней разбирайся. Что я? Да у меня сил уже нет. Нет, ты должен разобраться с ней. Ну ты посмотри только, что это? Какую мебель она мне притащила? Лая, подруга, мы что, в курятнике каком-то или как? Нет, извини, дорогуша. Я привыкла жить в приличных условиях. Стелла, вот представь себе, я спокойно сплю на этой кровати и ни капли не... Это капец, конечно. Да хоть на соломе спи, Лая, мне плевать вообще. Со мной я так обращаться не позволю. Ну, теперь ты понимаешь, с кем мне тут приходится иметь дело. Господи. Знаете, это, наверное, первый раз, когда мне искренне жалко Лаю. Стелла, не волнуйся, я здесь все для тебя обустрою в лучшем виде. Так, перестань наезжать на Лаю. Нормальная кровать. Эй, Стелла, если тебе здесь не нравится, вали обратно в свой Синклит. Ну, наверное, я отвечу первое, потому что... Почему я отвечу первое? Потому что Стелла многое знает. Нам нужна информация. Как бы я не хотел сейчас заступиться за Лаю, а я реально хочу заступиться, я, наверное, все-таки вот это выберу. Стелла, не волнуйся, я здесь все сделаю в лучшем виде. Ага. Наконец-то. Замечательно. Записывай. Мне нужна большая удобная кровать с ортопедическим матрасом, красивый столик, стул, комод или шкафчик какой-нибудь для хранения вещей. Само собой, все должно сочетаться между собой. Да. И еще ширма. Мне нужна хоть какая-то приватность, раз уж я не могу получить отдельную комнату.
А мне еще нужно второй рот и второй желудок кормить. Не забывай. Кстати, об этом. Вообще-то я еще и голодная. Ты желе мне принес? Нет, Стелла, я, к сожалению, не принес. Ну, понятно, да. Я так и думала вообще. Вы, штурмовики, вообще о других не думаете. Давай, поторапливайся. У меня уже оба желудка голодные. А это значит, я могу начать вредничать. Начать? Я тоже об этом подумал. На вашем месте я бы не стала испытывать мое терпение. Давайте. Слушай, Лолошка, она меня уже окончательно достала. Давай скорее иди за едой и мебелью. Может быть, это ее хотя бы ненадолго заткнет. Задание номер класса люкс для Карен. Что? Для какой еще Карен? Найти красивый мебельный гарнитур с большой кроватью, смастерить ширму. Высокая ширма, 5 штуковин. Это что такое? Фига, чернильный мешок. Ну ладно, это мы найдем. Обустроить уютный уголок для Стеллы. Оставить запас сладкого желе для 2 желудков Стеллы. Стелла требует обустроить для нее угол в моем карманном измерении. Так и хочется просто ее послать куда подальше. Но нам все еще нужна от нее информация. И эта информация стоит куда дешевле, чем у Тодмавриэля, это точно. Цена-то, по сути, символическая. Немного мебели класса люкс и... лай на психическое здоровье. Ну и немного желе, чтобы успокоить оба ее рта. Да, хорошо. Опять начали болтать. Здесь ничего нового. Ну, окей, хорошо. Я тогда, наверное, не буду задерживаться. Малус. И прямо сейчас... Кажется, я знаю, где можно было бы попробовать поискать такую мебель. Например, в пригороде, да. Там явно много обеспеченных семей жило. Но для начала нужно убедиться, что у меня есть достаточно желе. Желе, хорошо, я понял. В целом у меня много желе, я точно это помню. Слайм вылупляется, желе у меня, ну, вроде как нормально, типа 17 штуковин, это много. Скафандр надеваем, и погода, пожалуйста, да, хорошая погода, мне это определенно нравится. Лишь бы не дождь, как говорится, да? И... ну да, конечно, на что я вообще надеялся? Дождь и еще ночь. Ладно, поехали. И в какой дом нас ведет? Вот в этот. Так, что тут у вас на богатом? А что мне еще раз нужно? Получается, забрать это, правильно? Найти красивый мебельный гарнитур. Во! Следовательно, я просто... Ух ты ж, ё-моё. Здорово. Это мы забираем. И далее понимаем, что надо как-то взять этот гарнитур. Это, я так понимаю, дерево, верно? Киркой я это не поломаю. Я не буду пытаться это поломать киркой, поэтому мне нужен топор. Благо, у меня тут как раз и верстак легко найдется, и характеристик на железные инструменты хватает. А ну, привет. Да, это ломается, только давай как-то аккуратненько. Подскажите, я все правильно сделал? Да, зачеркнулось. Смастерить ширму, сделано. Обустроить уютный уголок. Обязательно паркуемся где-нибудь в безопасном месте. И... экстренный аккумулятор. А давай-ка заберем. Все, здесь более ничего интересного. Следовательно, Прунус. ЗГГТГ. Давай еще раз. Прунус. Супер. Всем привет. Ну, наконец-то. Какой же ты все-таки медленный. Это, конечно, капец. Ну что, ты нашел подходящую для меня мебель? Да, Стелла, нашел. Сейчас все установлю. Вот и прекрасно. Ой, бедная Лая. Ну, давай попробуем. Где? Тут уже все убрано. Что мне делать? Че, прям самому расставлять? Вы что, реально? А я вообще не шарю. Ну, типа, блин, я не знаю, королевское кресло куда-нибудь явно вот сюда, чтобы удобнее болтать с Лаей. Ладно, я шучу, сейчас что-нибудь придумаем. Чисто в теории мы можем поставить где-нибудь за стеночкой. Так, погоди, еще раз. Поговорить мы точно не можем, следовательно, мы не... Стоп, что это было? Да, Стелла, поговорить. Давай, штурмовик, ну поживее. В темпе. Да я и так все делаю в темпе. Все, я понял. Теперь все появилось. Поставить стул. О, какая красота. Так, дальше, что у нас? Поставить ширма. О, какая красота. Кровать. Далее столик. Что еще у нас тут надо поставить? Сундучело для хранения вещей. И вот тут ты, значит, будешь переодеваться, кушать. Я вроде как все. С кем-то могу поговорить? Алло.
Что мне нужно сделать? А, желе, я понял, да, мне же еще нужно отдать. Либо куда-нибудь вот сюда в сундук положить, типа в Ну этом чё духе. там? Все? Да, Стелла, все готово. Окей, ща проверим. Давай, проверяй. Угу. Что, нормальная кровать? Понятно. Я вообще не понимаю, как ты сюда залезешь. Ну что, как тебе? Ну, в целом нормально. Но можно было бы, конечно, побольше кровать найти. Но для начала пойдет. Давай, говори, что ты хотел узнать. А то мне второй рот кормить нужно. Я хотел спросить, знаешь ли ты еще что-нибудь про эту новую ветку? Ой, ну капец, реально, блин. Да меня в Синклите с этой новой веткой все без конца доколебывались. А теперь еще и ты тут, да? Ну ладно, я расскажу. Я уже наизусть досье на эту ветку помню. Ранее не зарегистрирована, изначально стертая линия. Что? Да, ответвление от линии номер 68У, 75968У, 75960Z, 9581435GS, 659724567V, 04698-26. Обалдеть. Я столько раз это идиотское досье перечитывала, редактировала и пересылала, что даже все эти циферки на память знаю. Эй, Стелла, а что значит изначально стертая? Ай, Лая, серьезно? Капец, вам чё, штурмовикам все по 300 раз объяснять надо? Этой ветке вроде даже уже придумали неофициальное обозначение. Мертворожденная. Так, понятнее? Она появилась сразу стертой, Лая. И там нет никаких живых существ, ну, судя по всему. Но там также пока и из наших никого не было. Вагон телепорта меньше километра назад починили. Поэтому, не, мы пока не знаем, как она могла возникнуть и что там вообще происходит. Ладно, слушай, Стелла, я не представляю, как ты все эти цифры запомнила, но это очень круто. Расплюнуть. Скажи-ка, координаты ветки ты тоже запомнила? Ой, Лая, ну что за глупый вопрос? Ну, само собой. Ага. А ты сможешь на бумажке написать? Лая, ты что, не веришь мне? Не, ну это капец. Почему я должна тебе что-то доказывать? Сейчас. Где у тебя тут бумага? Такой бардак, ничего не найти. Да, сейчас, Стелла. Капец, она реально тупая. Она просто пипец какая тупая. Ходячее желе. Вот, подавись. Теперь-то ты видишь, что глупость сморозила. Да, конечно, Стелла. Прости, пожалуйста. Вот это я с собой возьму. Ну все, давайте, оставьте меня наедине с моим вторым ртом, ну! Мы страшно проголодались. Нас тут голодом морят. Ладно. Что в итоге? Ложка, встретимся у тебя в бункере. Эй, стой, Лая, подожди. Я сюда из гаража переместился. Поняла. Эй, ты чё, подглядываешь? Нет, конечно нет. Маму. Лолошка, я думаю, нам нужно прямо сейчас немедленно отправиться в эту ветку. Если я правильно помню, с какой скоростью происходят бюрократические процессы в организации, то у нас есть максимум километр. Через километр там начнут появляться дроны, зонды, а через 2-3 уже и отдел контроля. Ты же понимаешь, что мы просто обязаны воспользоваться этой возможностью. Да, конечно, само собой. Супер. Предлагаю отправиться прямо сейчас. Но, Лая, тебе придется помочь мне попасть в пустошь. Чего? Просто я боюсь, что у меня самого может не получиться. Ладно. Тебе нужно просто попробовать переместить меня с помощью твоего телепортера. Я так понимаю, он работает только на отвязанных, правильно? Точно, поняла. И поэтому тебя выкинет в пустошь. Да, это я и хотел сказать. Ну, благо она это поняла. Давай. Пошел процесс. Сейчас я, получается, буду в пустоши. И... Эй! Эй, смотрящий! Неужели ты не смотришь? Ну ладно, в этот раз я сам. Так. Лая. Где же сейчас Лая? Лая. Черт, нет, я совсем ничего не чувствую. Другая ветка, это очень сложно, слишком. Ладно. Эй, опа. Смотрящий, ты здесь, да?
О, я так и знал, что ты все равно смотришь, даже если мне тебя не видно. О, и он поможет? И он поможет. Вот, блин, а мы уже научены. И сразу туда. Да, это получается в другую ветку мы так просто не можем попасть. А? О, Лолошка, ты уже здесь? Я не понимаю вообще, что происходит в этой ветке. Смотри. Погоди, а какого черта? Это же буквально бункер. Ну, то есть это... Что за... Что? Какого... Лая, это могила Вальдхара? Нет, подожди, скажи, что это шутка какая-то. Ты сейчас приколоться надо мной решила, да? Ну, конечно, нет, Лолошка. Не думаю, что это шутка. Никто не знал, что мы придем сюда. Так. Нужно выяснить, есть ли какие-то еще отличия в этой ветке. На первый взгляд, как будто бы нет. Ветка изначально стертая, по крайней мере, согласно информации отдела учета. Но может ли быть такое, что Тадмавриэль в этой ветке все еще живой? Лолошка! А вдруг и Лолошка из этой ветки выжил? А что, если прямо сейчас он в бункере? А если он выйдет? Ой-ой-ой, вам ни в коем случае нельзя пересекаться, Лолошка. Надо найти какое-то менее опасное место в этой ветке. Давай проверим бункер Тадмавриэля. Угу. Риверта. Черт! Ты... Что, ты как, в порядке? Нет, не совсем, Лая. Понимаю. Так, что у нас здесь? Скафандр. Скафандр-то скафандром, но... Япона, мать, что у меня с искрой? Господи, это... О, стоп, что? Утка! Погоди, это... Мне кажется, или это утка... Убийца? О, реально утка-убийца! Это отсылка на Голос Времени, прикольно. Если что, в сезоне Голос Времени были гильдии, и одна из гильдий это гильдия убийцы. Они носили именно такую одежду. Ладно, тоже ставим на зарядочку и... Пойдем? Лая? А, да, идет. Тадмавриэль? Погоди, нет Тадмавриэля, да? Мне кажется, или как будто тут что-то другое, или все-таки то же самое. Трон такой. Что-то не видно Тадмавриэля. Он точно жив в этой ветке? Погоди, это что, тоже утка? Съехавшая утка, да ладно! Сразу две! Давай еще поговорим. Я думаю, нам нужно осмотреть весь бункер. Угу, согласен. Окей, я просто, по-моему, не помню, что была вот эта... дверь. Лаэтана, Лолошка, какой приятный сюрприз! Привет. Добро пожаловать! Хотя вас никто и не приглашал, знаете ли, у меня так давно не было гостей, что... я даже и не против. Ну чего вы стоите? Садитесь! Стоп. Нет, спасибо, Тадмавриэль. У нас особо нет времени. Да, как жаль, Лаэтана. Но я рад видеть, что ты вернулась. Понимаю. От нашего травоядного Лолошки такого ты не ожидала. Настолько не ожидала, что разобиделась и покинула нас. Но я знал, что ты вернешься. Давно пора было. А то наш бедный Лолошка совсем зачах. После такого у него окончательно крыша поехала. Да еще и ты оставила его одного. Он не просто ко мне не заходил все это время. Он даже не реагировал, когда я к нему приходил. И пытался поговорить с ним. Не реагировал даже, когда я швырял его о стены бункера. У меня во дворце мебель более разговорчивая. Но я рад, Лолошка, что ты пришел в себя. Должен сказать, ты меня сильно удивил, когда убил Вальдхара. Не думал, что у тебя на такой смелости хватит. Но вот я вот что тебе скажу. Зря ты это сделал. Я вот, смотри-ка, тоже убил Лукия, а потом взял и пожалел об этом. Сижу теперь один в этом бункере и умираю от скуки. Лолошка, слушай, мне кажется, мы уже достаточно узнали. Надо срочно уходить из этой ветки. Это небезопасно. Ай-яй-яй, Лаэтана, гости дорогие! Шептаться в присутствии хозяина дома
Это неприлично. Мы просто... Тадмавриэль, нам нужно... Да, мы хотели показать Лолошкин скафандр. С ним возникли проблемы, знаешь ли. Да, Лолошка, пошли. Ну, возьмем скафандр. А, да. Мы сбежим, да? Немедленно надевай скафандр. Но погоди, Лая... Черт возьми, сейчас же надевай. Да, ладно, хорошо. Сейчас надену. А что не так? Почему она так стремится быстро уйти, я не понимаю. Это что сейчас было вообще? В этой другой ветке есть другой Тадмавриэль и... Другой я? И этот другой я убил Вальдхара? Нет. Смотрящий, помоги мне! Ну скажи уже наконец, что происходит? Что мне делать? О, слушай, ты ведь поможешь мне, правда? Ты на шаг ближе к тому, чтобы понять. О, так, ну это же уже неплохо, да? Я на шаг ближе. Спасибо, дружище, обнадежил. А может быть, ты меня еще на шаг приблизишь к пониманию, а? Ледяной взгляд смотрящего ничего не выражает. Ну нет, ну скажи, ну что я должен понять, что? Ничего не выражает. Да что я должен понять? Скажи мне, смотрящий! Что ты делаешь? Ты А? Ну нет. Что я должен понять? Просто словами скажи, что? Смотрящий... Черт. Ладно. А, блин, ну реально, ну что я должен? Смотрящий. Ладно, я должен сам догадаться. Лая, прости, что я так вот, без объяснений. Я просто боялась, что ты можешь встретиться с самим собой. Но при Тадмавриэле говорить такое, это... Да, Лая, я тебя понял. Мне самому в той ветке было так жутко, что хотелось как можно скорее оттуда убраться. Да уж. Ты ведь осознаешь, что произошло, правда? Нет, если честно, пока не совсем. Ну, конечно, да, ладно, это нормально. Во-первых, я вообще не понимаю, как могла появиться новая ветка, а во-вторых, она еще и изначально мертвая. При этом Тадмавриэль там все равно был, и ты тоже был. А тебя не было, получается? Нет, меня там и быть не могло. Я же отвязанная, поэтому одна на все ветки. Видимо, Тадмавриэль интерпретировал мое отсутствие так, будто я была шокирована твоим поступком и просто ушла. А на самом деле я просто была здесь, в твоей ветке. Откуда эта ветка вообще могла взяться? Какого черта? Слушай, Лолошка, на самом деле я тебе словами не могу объяснить, насколько это все дико. Не должно такого происходить, понимаешь? Не должно! О, черт. Мне очень не хочется этого произносить, но... Это еще один веский довод в пользу твоей отвязки от времени. Я знаю, что мы еще не приняли решение, и поверь, я бы ни за что не стала приводить аргументы в пользу отвязки, если бы они не были настолько серьезными. Никогда еще на моей памяти в организации не происходило ничего настолько безумного. Да, ладно, хорошо, Лая, я понимаю. Прости. Мне жаль, что дошло до того, что мы всерьез обсуждаем это. Да нет, все в порядке, Лая. Ты сделала все, что было в твоих силах, и продолжаешь делать. И буду продолжать. Я думаю, тебе пора вернуться в бункер. К тебе теперь в любой момент могут заявиться из организации. А мне же нужно проверить, как там Стелла. Ладно, хорошо. Давай, до встречи. И держись там. Окей. Что ж, вот я и остался один. Наедине со своими мыслями. О, этого-то я и боялся. Ладно. Лая права, нужно действительно вернуться в бункер. О, блин, а ребята, а чё у меня с искрой-то? А чё делать-то? Ладно, в любом случае, открываем, заводимся и погнали. Ой, хорошо, что у меня есть машина, вот реально. Если бы не машина, я бы, наверное, так страдал сейчас. О, чёрт. Я не могу перестать думать о могиле Вальдхара. До сих пор вижу ее перед глазами. Оказывается, существует ветка, где я правда убил его. Да блин, это же даже звучит бредово. Не может быть, такого просто не может быть. И тем не менее,
Я своими глазами видел эту ветку. Я видел эту могилу. Неужели этот другой ложка из той ветки... Это тоже в какой-то степени я. Да, конечно, я помню. Когда я получил от организации задание по ликвидации Вальдхара, я правда на секунду задумался. Это был очень странный момент. Я не ожидал, что мой мозг подкинет мне такую мысль. Сам бы я никогда о таком не подумал, 100%. Эта мысль, она просто появилась у меня в голове как бы сама собой. Но тогда я помню, я сразу отмахнулся от нее. Я уверен, что никогда бы не стал убивать Вальдхара. И тем не менее, есть ветка, в которой я сделал это. Как мне жить-то теперь с этим знанием? Ну, как-нибудь поживем. У нас появилась другая ветка. И в этой ветке, заметьте, Тадмавриэль интерпретирует отсутствие Лаи таким образом, как будто она была, но надолго вдруг исчезла. Мы можем осознавать одно истинное. Эта ветка появилась тогда, когда в 60-й серии я выбрал не убивать Вальдхара. Я примерно начинаю понимать, почему это плохо для организации. Потому что, смотрите, та ветка, которая появилась новая, вот именно новая ветка, в ней Лая как будто бы существовала. То есть член организации как будто бы был, но потом резко вдруг исчез. Даже Тадмавриэль об этом говорил, что Лаи все это время не было. А если мы говорим про ветки, которые должны были существовать все это время, то такой проблемы нет. Потому что эти ветки были созданы давным-давно, и в них члены организации появляются только тогда, когда надо появиться. Блин, я не знаю, как вам это объяснить, но надеюсь, вы понимаете, о чем я. Именно поэтому не может существовать других веток. Не может появиться другая ветка. Иначе это парадокс не только для самой ветки, но и для организации тоже. Блин, это очень интересно. Но все-таки давай-ка мы забежим вот сюда. Отлично. И я все еще не могу нормально бегать. О, все. Теперь могу бегать. Наконец-то. Небольшое ответвление. Некоторые в комментариях меня спрашивали, могу ли я в итоге кататься на машине в бункере. Давай-ка вот так сейчас попробуем сделать. Мы ее глушим. Потом нажимаем спуститься. И... Вопрос. Будет? Да ладно! Она реально тоже телепортируется. То есть я могу на ней кататься здесь? Это так, блин, трэшово звучит на самом деле. Очень крутые вопросы, короче, у нас задаются. Но давай немножко еще отвлечемся. Утка-убийца. Вот сюда. Нет, ну вот сюда? Нет. Вот сюда? Нет. Вот сюда? О! Ух ты! Ой! А как? Погоди! Стой, а как перелез... Вау, я не знаю кнопки, как перелистнуть. Как? Бляха-муха! Так, ну ладно, наверное, как-то можно, а я не знаю, мне не говорили. Короче, утка-убийца, что ты можешь? Немного странно, что в комплекте есть пуговицы. Отсылка на главу убийц. Там была женщина по кличке Пуговица, как-то так вроде бы. Съехавшая утка, давай посмотрим. World's Best CSS Developer. Лучший разработчик CSS. Ну, ладно, это сильно. Это очень крутая серия. На самом деле, вот это убийство Вальдхара. То есть, получается, если мы сейчас пойдем к Тадмавриэлю в этой ветке, то все будет окей. Мы встретим Вальдхара, мы встретим Тадмавриэля. Весь этот момент, всю эту серию обязательно лучше запомнить. И я уверен, это все еще как-то будет разбираться и дополняться. А пока что, давайте-ка мы, наверное, будем постепенно на этом заканчивать. Если я сейчас буду дальше об этом думать, у меня мозги поплывут. Но вам не запрещается. Пишите свои догадки в комментариях. Спасибо большое за просмотр. Если вам нравится то, что вы смотрите, не забывайте, пожалуйста, ставить лайки, не забывайте подписываться. Ну а самое главное, также не забывайте, что ваша поддержка, все вот эти клики, те же комментарии, подписки, это буст мотивации. Мы, правда, стараемся делать лучше, мы прорабатываем нечто на будущее. Самое главное, что мы учитываем некоторые ваши пожелания, но эти пожелания могут доходить до вас там с задержкой в 1, 2, а то и даже 3 месяца. Так что, если вдруг что, мы учитываем комментарии, правда. Но имейте в виду, что все не быстро. Спасибо большое еще раз за просмотр. Не забывайте поддерживать. А если вы здесь впервые, то можете еще и позвать друзей. А с вами были Лолошка и бедная Искра и мертвый Вальдхар. Всем удачи, всем пока. Пока-пока-пока-пока.